Как самочувствие? Настроение молодежное? Настроение молодежное? Тогда давайте веселиться, а пока мы молодые. У меня очень много веселых песен для вас. Начну. Группу «Озон» все помнят? Я пел в этой группе. Да, давайте начнем с такой веселой песни, называется «Без прикиня». Надеюсь, вы ее помните. А где же ручки? Веселиться, все готовы? Depois dessa mais eu escrevo adereço Fazer mão por taturu Era se estica na bica Mano que não que vem lá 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 Muito número vem lá lá